О необходимости приобрести для города передвижной флюорограф в здравоохранении говорилось на разных уровнях на протяжении 8 лет. До сих пор пройти обследование можно было только в старом корпусе городской поликлиники, в Ясиновской больнице и в больнице номер 2 в поселке Дзержинском. Естественно, там всегда были большие очереди, и многие равенчане и жители поселков отправлялись на флюорографию только в случае крайней необходимости. Говорить говорили, но приобретать в силу разных причин не приобретали. И вот, наконец, эта диагностическая аппаратура в в городе появилась, так как из бюджета выделили деньги на ее приобретение. У нас есть такие поселки, которые э, алмазные, не имеют флюорографа. На поселке Клинова, Дарьевка, Михаловка, Благовка, Грибовака, вот эти все отдаленные поселки, Почему у нас низкий охват э, обследования на раннее выявление туберкулеза? Ну, при помощи теперь вот этого передвижного флюорографа По соответствующему графику мы будем выезжать в поселки, те, которые я вже назвал, за 3-4 дня с поселковым головой будем согласовывать даты, предупреждать населення. Утром водитель и лаборант виїжджають туда, целый день работають там, после обіду возвращаются з комп'ютера снимают. Показания отдают на базу данных, врач занимается, они поехали дальше. Поэтому вот такая, такой аппарат. Даже э, для удобства прохождения профосмотра у шахтеров мы можем выезжать на, на шахты. Допустим, выехали, автобус оставили, лаборант работает 5 часов. Если что, привезли другого, э, смену поменяли. А уже к концу вечера водитель приехал, забрал автобус и... Одним из первых побывал в новом флюорографическом кабинете, исполняющий обязанности городского головы Александр Ясенков. По всем селам, по всем поселкам будет ездить, и будет, даже те, которые не могут сюда добраться, будет, да, будем знать. Как это? Конечно, это все на пользу нашим жителям. Теперь жителям отдаленных районов и поселков, где нет стационарного флюорографического оборудования, не надо никуда ехать. Оборудование приедет к ним. Начальник управления здравоохранения Василий Маркуш поспешил порадовать равенчан еще одной приятной новостью. С понедельника в здании поликлиники будет монтироваться кабинет для обследования на компьютерном томографе, деньги на который тоже были выделены городским советом. Аппарат э, диагностический которые ну, диагностируются разные заболевания, костно-мышечная система, сердечно-сосудистой, неврологической травмы. Ну, таких аппаратов, как этот в городах областного подчинения, ну, не беря во внимание Луганский, есть только Волчевский, теперь в Равеньках и, по-моему, Лисичанский или Северодонецк по одному аппарату. Ну нашим жителям это позволит то, что не надо ехать на компьютерную томографию в город Луганск. Это затраты на э, то, что пока он доберется до Луганска, плюс там э, платное обследование. Это все затраты. Мы определились э, с городскими властями с Александром Витальевичем, в том, что это обследование по показаниям для наших э, жителей будет бесплатное. Для иногородних мы прокалькулируем данный вид услуг, это обследование. Для иногородних, свердловчан, э, жителей антроцита красного луча, оно будет платное, как и везде. Единственное, что э, может быть для наших жителей, э, это будет только... Э, приобретение э, рентген-пленки, потому что оно у нас в бюджете не было заложено, а так это же уже дополнительные расходы. При следующем бюджете, я думаю, что мы это заложим и уже будет.